Тут военных не было. Я говорю, мы их и не видели, тех русских. Ну, оружием угрожал, да. Войди ну, в мое положение, я же мужчина, я плакала, бегала по квартире, от него пряталась. Он меня пытал, он меня зубы выбил, он меня стрелял. этот район называется Сахалин, потому что он крайний. Да. Тут такие домики были красивые, но все это разбито. Мы уцелели, я не знаю, каким. Вот, смотрите, первый дом, а мы наш второй с мамой. мама. Угу. Ну, я она не могла ее в подвал. У меня в подвале знакомые сидели, а мы, я ее как, в 93 года туда. Вот мы сидели на наших глазах, вот это все. Как она выдержала? Ну, она верующая у меня, может быть, Бог ей помог. Ну, тут военных не было. Я говорю, мы их и не видели тех русских. А как думаете, кто виноват в этой войне? Не знаю, правители. Я не буду их судить, правители не не простые люди. У нас получили. Ну что, те же мы ж все украинцы, у каждого из нас родственники и в России. Мы, например, у меня вот я здесь живу, а братья мои в России. Так что они мне враги Нет. Они такие же люди, как и я, и никто не враг. Это помните, как вот гражданская война в восемнадцатом году в одной семье были. Один белый, другой красный, а третий вообще анархист. Про... Какое правительство? Да мне все равно, как оно будет называться. Вы согласны? Лишь бы не было войны, лишь бы они договорились. Любая, любой мир, он лучше самых, чем какая-нибудь война. Вы знаете, я не слышу, не слышу, как стреляли, вот три месяца я совершенно не слышу. Скажите, пожалуйста, соседка ваша там, раньше немного, сказала, Они уехали? А, не, Раиса, вот только что мы общались с розами. А, Рая, вот там, да? Да. Она ну... сказала, что тут никого не было на, это, на этой территории, русских не было, никого не было. А, я не знаю, просто, я же говорю, имблем-то нету. Нет, в смысле, военных здесь не было, говорила. Во Военные были, они вот так проходили вдоль забора с оружием, как бы прятались, понимаете, и идут, а вот эта соседка на них напала. Что вы ходите, вот это вот, что вы делаете, стреляете, прячетесь. И на второй день ее дом начали шматовать. Было страшно. Страшно, мои хорошие. Тут горело, тут танк сгорел, тут дом горел. Не знаю, куда бежать. Все трусится, все. Я не знаю, как я осталась жива. Все, что осталось, дорожка с веранды. Веранда течет, и она гниет. Так я вот вытащила ее чуть. Пошли, пошли сюда, я вам я вот Туалет разбили, ванну эту, душ разбитый, ничего нету. Вот, фигня всякая. Собираю на кучечки. Вот, вот все, что осталось. Станка. А вот дуло, вот. А я под дулом хожу. Видите, у меня ни одной травинки нету, вы заметили? Из всего Святогорска один танк во дворе у меня только, правда. На дорогах стоят. но что, во дворе вот так вот? Один улик. И, и надо в этот улик попал снаряд. Прямо в один улик. Вот там. И раз, развалило все, ни пчел, ни улика, ничего. Вони як залетілися танками, а тут же почали з гугра стріляти по них. І вони то за, -за, дома, за наші поховалися, повитаптували городи, все ж там. Повитаптували. І, і дома ж позавалювали кругом, тож махина здорова. Я знаю, що там довозив садика, в одному домі були, прильот був, там їх спалили, в другому домі перейшли, вони там прильот спалили. И сразу, где они были, все дома попали. А чего танк сюда заехал? А кто знает. Он подошел ко мне какой-то, не знаю. Он меня пытал, он мне зубы выбил. Он меня стрелял. Стрелял вот, вот, вот в этот забор. Осколки летели вот так у меня. Он делает мне больно и смеется. Это что, человек неадекватный? Он или под наркотиками, или под... Э, может, быть, выпивший но я не знаю, правда, я не знаю, кто он, что он. Не а знаю. как это было? Он что-то молол такое. Я... Он я ударил, я упала. Он будете вздыхать, вот тут что-то мне говорил. А тут... когда это было, когда военный приходил? Четвертого. Вот только так заехал. В это время я была в огороде, потому что дома вот так все трусило, люстру раз вот так согнула. Я с перепугу, я не знала, где прятаться. Я побежала в огород туда, и там среди деревьев, под забор ты это, понимаете, я как-то... А потом врачу смотрю, солдат идет. Я говорю, мой хороший, говорю, не надо было ломать. Я говорю, вы бы сказали, я бы вам открыла ворота, вы бы заехали. Вот это все, что я сказала ему. Больше я уже ничего не помню. Он орал на меня, он кричал, он меня бил, он что-то творил непонятное. Мне 81 год. Что я могу сделать? Я старый человек уже. Все. Я всю жизнь практически... Да, родилась я в России. Закончила институт в Воронеже. И все. Я всю жизнь живу в Украине. Я уже украинка. Все. Правильно? Да. Что? чего я так заслужила вот такого вот просто страшно. А сейчас что? У меня электротопление, печки нету, готовить не на чем. Вот хожу, вот там люди, понимаете, готовят вот у костерчик. Угу. Ну вот я к ним туда хожу и вот так. Они, а да, есть уже? Да, ну нам сейчас дают, слава богу, все вообще. Гуманитарка шикарная, что говорить. страшно было, я вам даже передать. Я иногда вот сама думаю, это наверное страшный сон и сразу фильм "Сталкер" вспоминаю, помните? Если вы смотрели. Вот и я, я так иду по этой улице и думаю, это снится. такого быть не должно, понимаете? Мы, мы, вы представляете, что такое современная артиллерия? Я даже не думала, их нигде не видно этих самих установок. А дом мне казалось, вот сейчас он как коробочка сложится и все, и нас нет. Какие-то запасы, как началась война, мы сделали. Ну как, с магазина... что шо мы, натащили, вот и за счет этого. Вот. Потом, гуманитарку, я не помню, но наш край как-то, знаете, все время не доставалось. Тогда. Mm -hmm. Это сейчас вот начали централизованно записывать, все, гуманитарку, пенсию привезли, помощь, неважно какую, но привезли помощь. Это многих людей обнадеживает. Ну, вы знаете, иногда же начинаешь верить, что тут непростое место. В каком смысле, что где наш находится собор. Кстати, там был такой вот, недавно пришла одна, все-таки успела тогда. А говорит, по реке приплыла икона. Или Серафима Саровского, или, по-моему, Серафима Саровского. Икона приплыла по реке. Помните, такой случай был в истории даже? Казанская Божья Мать во время монголо-татарского иголя приплыла тоже в Москву. И вот они, она сейчас ей будут служить, вот еще выставят. Вот, вот это вот, вот, после этого начинают люди верить, что есть Бог, что Он как-то спасает их. Вы, вы посмотрите в соборе И службы идут, если им не разрешали тогда как говорится, громко. Они там, у них там много подвалов. В общем, они там эту службу. Хлеб нам солдаты дают, и то им большое спасибо. Мы вообще забыли, что такое хлеб. Вообще забыли. У нас хлеба нет. Еще животных полно. Все собаки, коты, все смотрят в глаза, просят, дай. А я мой говорю, плачу, я говорю, моя хорошая, я собой не знаю, что я тебе дала, у меня с собой ничего нету. Вот так вот. Полгода нету ни света, ни воды, и отопления тоже не будет. Вот нам пообещали свет, неделя через три сделать. Ну, хочется хоть как-то скрасить обстановку, выглядеть хоть нормально. Как готовим на Страх уже полгода вообще. То есть воду набираем. Либо на колонке мы набирали, когда э, у нас завод водный есть. Там воды не было. Мы ходили либо в колодцы, либо в колонку набирали. Сейчас там на заводе вода есть, мы туда ходим. Ну, как было, постоянные обстрелы. Ну, военные бухали, бегали с автоматами. К некоторые более-менее нормально относились, а половина с нами либо не общались, либо были такие инциденты, что были попытки изнасилований и грубили людям, в драки влазили. я, получается, шла, я гуманитарку получила и пришла домой. То есть он меня, видно, там увидел и спросил, где я живу. Пришел ко мне домой, а он был с бутылкой коньяка, заставил то есть, меня выпить, ну как, он сам мне влил в рот коньяк и начал приставать ко мне. То есть я еле успела момент подловить, закрыла его дома и побежала, позвала на помощь. Говорит, ну, оружием угрожал, да. Войди в мое положение, я же мужчина. Я плакала, бегала по квартире, от него пряталась. Он мне попереломал, думаю, у меня гладильные доски были для, для сушки белья, эти бабочки. Все попереломал, пытался меня на них усадить. Он с автоматом был? Да. Да, говорил то, что ноги мне прострелят, то, что я должна войти в его положение. То есть, ну, он вообще находился в полном алкогольном опьянении, он максимально неадекватен был. Психика вообще очень сломана, чуть-чуть ложечка где-то упадет, думаю, я уже вот так страхиваюсь, ну, это у многих так. У меня уже несколько дней дергается глаз, невозможно. Садко. даже тут бросали кругом их. Вот это вот летит, взрывается, потом сыплются лепестки. И сейчас там по, по это, где болоте, там страшно ходить. может быть там, там трава высокая. Лепестки? Зелененькие такие. Вы находили лепестки? Лепестки, не знаю, как они Ну, назов... вот как бабочки сделано. Да, Давайте да, помогу. красивые игрушечки такие. А я ж одну подняла и вот так кинула. А мне ж потом говорят, вот это вот ты это... что, больная? А я говорю, ой, я думаю, вроде у нас детей нету, а игрушки валяются. И теперь ямки взорвали. Три или четыре штуки. Я им показала, они, вот, это шли до их не ходили. Вон ямка взорвали. А там теперь кабачки убираю, а там еще одна лежит. Еще один лепесток? Она, да, она такая. А, надо же теперь ее тоже взорвать. Сейчас мы. Ж там э, тут картошка сидела, она проваливается. А по этим где, вот там где-то. А, вот она, вот она, смотрите, лежит. Вот видите? Вот она. Да. Вот это же я их накрывала. Ну были да. И вот эти вот лепестки, сколько людей просто вот у, у, у куриных они тут рядом. Сын подорвался. Он поехал по этой дороге в этот в центр и подорвался наш. У него осталась беременная жена, а ребенок родился после уже его. Я бы сказала, что надо вот это все восстанавливать. Вот и всегда надо надеяться на лучшее. Вот мы почему выжили? И мать меня всегда успокаивала: Я говорю, "Дочечка, найду войну" хоть и ребенком 12 лет, но и тушь прошла на 29-го года. Говорит, дочечка, все, все, все это надо восстановить, все это, понимаете, и надо не злиться друг на друга, и на тех, вот она молится изо всех, она говорит, Господи, дай им всем здоровье, дай им ум, разум, чтобы это все закончить, чтобы начать жить опять.